Всем привет! Всем привет! Вы на канале Непосвета. Сегодня у нас что? Милая пони. Киндер-сюрприз «Милая пони». Папа, вот милая пони. Будешь мне помогать распечатывать? Да. Давай. На. Давай, я вот открыл. Ой, давай, я вторую тоже открою. Ты вон оттуда пока доставай. Папа, Киндер. вот киндер. Ой, они еще и разные. Смотри. Они разного цвета. Да. Есть розовая, есть голубая Папа, вот и есть фиолетовый. фиолетовая. Да, садись. Садись за стол. С какой начнем открывать? С какого киндера? Это. Это, давай. Открывай следующее. На, открывай вот эту штуку. Тут есть шоколад, да. Какое следующее яйцо открываем? Это. Ну, это мы уже открыли. Кто это там? Ой, тут Пони. пони. Сейчас мы ее соберем. Мама, пони. Ты сядь, Андрюш. Садись на Распечатывай. стульчик. Папа, надо распечатывать. Так она уже почти собрана. У нее... Ой, какой у нее Папа, длинный хвост. Длинный хвост. Папа, а как это? А хвост у нее, оказывается, еще и с расческой. Как тут ее собирать? Папа, как этот киндер Ага. открывать? Сейчас откроем. Сейчас я тебе Папа, помогу. давай мне инструкция нужна. Тебе инструкция нужна. Да. Ой. Папа, А смотри, мне новая инструкция? коллекция. Да, и посмотрим. Вот, новая коллекция. Давай ребяткам покажем. Садок. Вот так вот. Папа, дай мне. Сейчас Папа, дам. дай. Так, это крылышки у нее, оказывается. Сейчас мы крылышки приделаем. Вот такая у нас пони получилась. Милая пони с крылышками. Подставочку сейчас я, подожди. Поставлю ее на подставочку. Не надо. Как не надо. Папа, он мелкий такой. Папа, тут два киндеров. Тут все одинаковые киндеры. Посчитай, сколько их. Что-то у меня на Один, подставку я не получается два, поставить. Я неправильно три. это, видимо, делаю. 4. А, понял я, почему я неправильно делаю. Вот так. Вот. Папа, дай ее. Вот такая. Да. На, держи. Какое следующее открываем? Сюрприз. Это. Этот? Это, да. Давай. Ой, ты его в руках передержал, он у нас растаял. Да. Папа, Сиди, ты сиди. что? Сиди, сейчас я. Опа, следующий это кто? Не знаю. Я не знаю. Папа, это бык. Это осьминог. Осьминог. Да. Дай его. На его. Папа, это бегемот. Это осьминог. Вот такой, смотри, какой суровый у него взгляд. Папа, это Да. осьминог. Пока следующее яйцо открою, которое у нас еще не успел растаять. Это желтый. Желтый. Папа. А это... Мама, О, смотри, осьминог. а это у нас кто? Мама, видишь? Не знаю. О, это перстень. Папа, дай. Перстень. Кате подарите. Да, Кате подарим перстень. Как оно собирается? Дай посмотрю инструкцию. На. Папа не умеет такие перстни собирать. Папа, как это? Фиолетовый. Папа, фиолетовый. Сейчас открою. Не трогай, она растает сейчас уже. Она не О. будет растаивать. Нет. Папа, кто это? Это все еще перстень. Папа не получилось его собрать. Сядь, Андрюшка. Тебя же не видят, ребятки. Ты встаешь, у тебя сразу перестаешь вылазить в экран. А, вот как. Все просто оказалось. Вот какой перстень. Вот такой перстень. На палец его вот так одеваешь. На, пока ты себе одень. Нет. Мы осьминога еще не успели ребяткам показать. Вот такой осьминожка. Папа, я не хочу на себя одеть. Не хочешь, Кате подарим, да? Да. Папа. Ой. Ой. Кто Ой. Смотри,
Смотри, что тут выпало. Сколько всего. Это Это- что это? Что это такое? Сейчас узнаем. Ой, это фея. Фея. Фея, вылупляющаяся Папа, из дай. цветочка. На. Такого же? Фиолетово стоит. Угу. И зеленого. Дай посмотрю. Как. Инструкция нужна. Без инструкции никуда. Папа, это для нее. Так. Папа, смотри. Ой, Ой, ты куда-то торопишься? да, я сказала. Какой пока мы еще не успели. Мы еще не все собрали. Папа, а это как открывать? Вот, смотри, как получилось. Смотри. Цветочки. Принцесса. Можно ее, смотри, вот так вот она вылупляется Мы из цветочка. Вот так вот ее яйца, переодеваем. точка. И это у нее получается платьишко такое красивое. Платьишко. Ай, уронили. Садись уже. Сядь, Андрюшка, куда ты все время торопишься? Вот. Точно не поседа. Папа, я же не поседа. Да, ты не поседа. Мама, я не поседа. Конечно. Мама, это Вот. что это? Вот такая вот получилась. Краб. Нет, осьминог. Осьминог. Мама, а это Андрюшка Пони. успел уже подержать, пони? видимо, в руках. Мама, мама, Вот это смотри, что? еще кто-то с крыльями. Это Это заколка, наверное. Да, это Катя снова. Сестренки твоей заколка. в папа, волосы. дай ее. Сейчас дам. Папа, дай. Сейчас соберу, мне инструкция же нужна. Нет, Я же не она умею. моя. Просто Она моя, папа. на. Вот такая заколочка. На. Папа, это Это волосы закалывать, вот. чтобы они не рассыпались. Девчонкам. У тебя столько волос нету, чтобы их закалывать. И ты мальчик. Мальчик. Сестре своей подаришь. Вот у нас вот такая еще. Это кто это? Это кто это? Сейчас посмотрим, кто это. Это. Папа, это опять милая пони. Да? Да. Ага. Собрать бы ее еще теперь. Папа, у нас такая фиолетовая пони. Папа, это фиолетовая пони у нас есть. Вот она какая получилась. Вот она такая красивая. Папа, у нас фиолетовая пони. Да. Итак, мы открыли 6 яиц. Получили одну пони с крылышками. Одну вот такую вот. Фиолетовую пони. Одно кольцо просто. Кольцо. Заколку. Осьминога. И кольцо с феей. Фея, спящая в кольце. Цветочки. Все. Всем пока. Всем пока! До новых встреч. Папа, теперь принеси пазлы.